решили поддержать данную инициативу по, по полностью покупке крови мобиля. Наша армия, она находится уже не в самом плохом, ну не в самой плохой ситуации, которая есть на данный момент, но и не в самой хорошей. Поэтому я считаю, что очень важно нам реализовать этот проект. Несмотря на сроки, это, которые мы себе поставили, это декабрь, январь и февраль, мы постараемся реализовать и собрать сумму для многих. она является неподъемной, это 450 тысяч гривен. Мы предоставляем отличную прозрачную отчетность, которая нам за все время и позволила собрать такие большие суммы денег для, для кого-то. Нам это не удивительно. Мы будем очень благодарны всем людям, которые будут подключаться к нашему проекту. Мы будем очень рады поддержке спонсоров для данного проекта. Также я очень хотел бы видеть в качестве партнеров и спонсоров это представителей а, автомобилестроения, это тот же Volkswagen, Mercedes, которые могли бы выступить как с организаторами и спонсорами данного проекта и помогут нам реализовать все три этапа данного проекта по крови мобилей. На этом все. Спасибо большое вам.